Храпите? На вас жалуется жена? Чаще всего люди, у кого есть храп, наблюдается и второй подбородок. Что делаем? Первое упражнение. Кончиком языка упираемся в верхнее небо и давим по направлению к кончику носа. Следующее упражнение. Языком проходим по внешней стороне зубов по кругу, при этом рот у нас закрытый. 5-7 секунд в одну сторону и 5-7 секунд в другую сторону. Приятных вам снов!